Друзья, я приветствую вас, с вами Эрнст Ветер. Очень многие спрашивают меня, почему я столько много внимания уделяю работе с чакрами. Дело в том, что чакры – это база нашего сознания, нашего тонкого тела. Умея работать правильно с чакрами, вы можете очень точно контролировать ситуации вашего тонкого тела, вашей ауры, вашего биополя. Как мы знаем, наше тонкое тело влияет на наше физическое тело. И точно так же наше физическое тело влияет на наше тонкое тело. Связь бинарная. А так вот, вы ходите в спортзал, вы занимаетесь много спортом, вы следите за своим питанием, но абсолютно не уделяете внимания своему тонкому телу. И вдруг в один момент вы обнаружите у себя страшное заболевание. И вы не понимаете, почему это произошло. Ведь вроде бы все делали правильно. Ведь вроде бы и кушали правильно, и не курили, и ходили в спортзал. Но вы забыли одну очень важную деталь. Вы забыли о том, что ваше физическое тело окружает еще много тонких тел, о которых тоже следовало заботиться. А вы это не сделали. Друзья, если вам интересно, как остаться здоровым и как остаться сильным на протяжении не только одной жизни, но и последующих, изучайте мою систему. Я думаю, вам это будет очень интересно. До новых встреч.